стихотворение Михаила Ножкина читает Мария Торгова. В лугах ромашковых, в березовых краях мне светит солнцем ясным Родина моя. Я по земле родной хожу, не нахожусь. Я волей вольную дышу, не надышусь. Мне посчастливилось родиться на Руси, и я готов хоть на руках ее носить, готов ей верой, правдою служить и за нее хоть буйную голову сложить. Родина моя, ясноглазая, ты неразлучна со мной, с малых лет к тебе привязан я, словно к матери родной.